Мы всем приветствия. Текстуры пришлось послать лесом, потому что опять начались вылеты. Sorry. Sorry about that. Out. Stop, Gary. Trying to watch this. Ah, swim team. Intellectual stuff. So, tell me, Petey, do you like watching the girls in their swimming costumes? Does that fuel your filthy little fantasies? Gary, just get out of the way. Oh, Marion, show me your breaststroke again. Or, wait, do you like the boys on the team? Yeah, right, Gary. Which is it, Petey? I see you guys are getting along as usual. I'm just toughing him up. Ow. Turning him into a man or a woman or something. Hey, Jimmy. Hey, Petey. Ah, Peace Stain. Good to see you. Listen, Jimmy, I need a favor. Bucky went to the auto shop to get some parts for his science projects. He hasn't come back yet. I think he might be in trouble. Please? Why don't you go yourself? I've got homework. Okay, I'm frightened. And I've got a weak bladder. Oh, I think the bullies might have gotten him. Please, I'll pay. I say do it. It's a good chance to show Russell who's in charge around here. Now run along, Peace Stain, before you mark the carpet. Yes. We've got to take care of Russell and his boys. Then, after that, take care of all the other cliques. Soon, this school will be ours. I don't want the school. Yeah, well, I do, pal, and I intend to get it. Now go help that dork. And what are you gonna do? I've got planning to do. Knock it off. Sorry. Boop. Stop. Sorry. Как же им легко... Это даже не манипуляция. Им помыкают. Просто сказали, иди туда, сделай то. И он побежал. Ну, побежали мы в том плане, что вон, Баки уже метелит. Надо постараться успеть, пока его не запинали нафиг. Лежать, сказал же, лежать. Ну что непонятного? Не путайся под ногами, парень. Ах ты ж мне, блин. Да ё-моё. Да схватишь ты его. Да ё-моё. Вот серьезно, какой надо обладать прочностью и с какой силой бить, чтобы бита сломалась? Парень, возьми газировку, поправь здоровье. Хватило. Парень, поделись. Делиться хорошо. Так, убрать сразу. Нахрен это говно. Пытался на него в прошлый раз прокатиться. Все заборы пересчитал, все столбы, всех прохожих. Потому что кого-то хрен мне, чтобы сделать нормальное управление. То есть нажал вперед и катишься. Нет, надо постоянно прожимать Shift, чтобы оно работало. Это настолько неудобно, что пипец. Ну, постоянно приходится отвлекаться. Да-да. Give it back! Or what? Or, well, just
Give it back! Are you threatening me, Metal Mouth? No, I just give it back. You can't just steal things from me. Unfortunately for you, my pig ugly friend, that is exactly what I can do. In fact, I can do anything I like in this place. Anything at all. Ciao, Spotty. Give it back. And you should stay out of the girls' dorm, you little perv. Ugh, I see you undressing me with your eyes, sicko. You wish. Please, will you help me? Do I have to? Yes, it's vital. She's stolen my lab notes. Without them, I'm gonna fail chemistry and I'll never get into med school. Now I won't find the cure for cancer. Basically, the future of the whole world rests on those notes. What's in it for me? Well, if you get them back, I'll kiss you. Ugh, that's okay. Well, okay, but if you don't, I'll tell the whole school you're some kind of sad sicko who spies on girls getting changed in their dorm. Relax. One set of lab notes coming up. Мне интересно, по какому, ну, по какой логике он должен был попасть в общежитие женское, ну, по факту. То есть, чтобы квест взять, то, что мы зашли, это ясно, это игромеханически, а сюжетно как это обосновывалось? Ему стало скучно? И решил с девочками потусоваться? Хоть пару слов об этом, что ли, сказали? А, да. Я так понимаю, нам дали как раз-таки скейтборд быстрее передвигаться, но, блин, я говорю, на нем настолько неудобно передвигаться, по крайней мере мне, что ну его нахрен. Есть? Привет. Есть. I'll be right there. You have to get something from my locker. Я так понимаю, вонючку он подкинул чисто из добрых побуждений? Так сказать, бонусом? Или это была просьба? Потому что мне казалось, что у нас попросили только отчет забрать. Так, ладно, народу почти нет. Доставай скринь. Доставай скринь. Нет, ну ладно. Так. А, она вот так вот достается? Блин, то есть это как оружие. Блин. Нет, вы так сразу и сказали. Нет, показали, нажми одновременно правую левую клавишу, чтобы убрать. Она просто переключается под вооружение. Я в прошлый раз очень настрадался, пытаясь убрать эту фигню. Учитывая то, как нам это прописали. Что опять здесь еще? Hey, Beatrice, what's wrong? Two things. Firstly, my cold sores are totally acting up what? Again. Ew, gross. Secondly, Mr. Hattrick saw me writing in my diary during class, and he took it and he locked it in his desk. And he says he's gonna give it to the principal tomorrow. If anyone sees what's in there, I will just die. It's really personal. Yeah, well, nothing like having the whole school know your deepest secrets. Makes your teenage years go by in a flash. Yeah, well, you'll soon find out. Me? Why? In the diary, I talk a lot about you and me. What? There is no you and me. Yeah, yeah, there is. See, first you rescued my notes from Mandy, and
Then we fell in love, and you brought me flowers, and wrote me poetry, and showed this kinder, sensitive side that soon the whole world is gonna know about. We're like doomed lovers. Enough! Okay, I'll get your book back. Then we can kiss. The cold sores aren't contagious once they start to scab over. Хоть бы какое-то промежуточное задание, что ли, повесили. Потому что сейчас это смотрится крайне глупо. Мы только ей отдали отчеты, и сразу же у нее какие-то там потери. Блин, я неправильно понял суть задания. И поскольку нас в помещение не пускают напрямую, подумал, что она забаговалась. Оказывается, нет, надо просто именно что с другой стороны, другим образом попасть в задание. Карты какие-то. Парень. Что-то странное местоположение кабинета. А, нет, нормально. Просто думал, что сейчас какую-нибудь уборную приведут. Персонала? Ага, понятно. Короче, побег сейчас придется. Хорошо. Так, новенький Джимми плохой, плохие зубы, плохие волосы, он плохо пахнет, плохо ко всем относится. Все-таки с ним что-то такое привлекательное, рассказала Баки о своих чувствах, но он не особенно обрадовался. Это очень грустно, ведь Баки замечательный друг, не хотелось бы думать, что в его жизни что-то не так. Я так знал сегодня проблемы у него, и он на меня посмотрел, он свободный радикал, как бы не хотел своего электрона, у ёпрос это. После этих мыслей даже органическая химия вызывает мурашки. Какой кошмар. Так, теперь сваливать надо, да? А сваливаем через дверь. Ладно. О, сейчас докапываться будет. Нарушение режима, видите ли. Что-то надо сделать с пожарной тревогой. Так. Мужик, отвернись. Отвернись, говорят. А, то есть вот из-за этого дебила тот постоянно останавливается, да? Ой, да иди ты лесом, ну серьезно, два дебила это сила, конечно. Один дебил стреляет с рогатки, второй на него не реагирует, но при этом нас, конечно, палит. Hello, children. Welcome to the world of biology. Биология. I hope you all have strong stomachs. Окей. Перемещение или нацелить? Левый выбрать, распознать. Ёпарасоте. Использовать.
Замедлить? Нифига не ясно. Что дальше? Понятно. Какой-то муторный урок. Предыдущие, по крайней мере, были хоть в чем-то забавные, что ли. Футбол с мышцами. Что тебе? В смысле? Ну, пошли. Правда, мы сейчас можем профукать другое задание сюжетное. Пёзок коричневое. А, типа от него нельзя далеко убежать, он не успевает. Ну ладно, что мы с ним. Что опять? Давай в другой раз. Ну, у нас тут со шкафчиком не то, чтобы... А, это сохранение. Так, стоп. Блин, что за задание-то? Так, что это такое? Кандидат? Move, nerd! How original. Call me a nerd. What next? Four eyes? Sticks and stones may break my bones, but words will never hurt me! All right, you ass boy. What's this? Class... Class president, dummy. It says class president. I don't know. That's you? I'm the most suitable candidate I know. Yeah, so's your mom. Yeah, right. Oh, no! Oh, yeah, wait, yeah. Yeah, okay. Don't forget to wipe. How's the campaign, Ernest? You'll vote for me, won't you? Yeah, not a chance. What if I pay you? Pay me? Now you're talking. I always knew I was a born leader. Yeah, but unless you buy everyone's vote, you're never gonna win. Because they are definitely gonna ruin your speech at the debate. Oh, unless I had a security manager. Oh, please, please, I don't know. Security managers, they cost a lot of money. Oh, I have money. I can pay you. Good. I've always been a politician at heart. На балкон своя речь. Ай, блин. Ладно, бежали. Так. Мелкие поручения, конечно, хорошо, но, блин, когда их выполнять-то? Окей. Что надо с этим делать? Оу-оу-оу. Ну, видимо, по одному разу хватает, наверное.
I feel your pain, my children. I can make you swallow this. Do not despair. Salvation is here, my friends. Like this, you prick. By choosing me as your leader, we will usher in a new era of education. You prefix, gone. А серьезно, если бы не чуйка парня, это было бы достаточно муторно. Потому что визуально это было бы сложно контролировать. Я его речь вообще не слышу. Может, нам более-менее интересно. А, ему хватило. Я думал, сейчас на пролом пойдет. Что-то я больше по поколению стреляю. Но доведение снарядов, конечно, очень вручает. Озвучка, конечно, 10 из 10. Супер рогатка. А, то есть он нам дал оружие даже. Хорошо, хорошо. Убрать. Так, у нас там задание где-то. Что за... Что? Да не хочу я знаю, шкафчик, отстань. Хорошо. Побежали работать амурчиком. С мышицами. Так. Да-да. Вижу, что он идет сюда. Я не знаю, что бы мы делали, если бы вот этот парень не был такой чуйки крутой. Давай-давай, Икш. А, отлично. Тебе-то что? Really cool if you could help me. There's this girl, you see? And I want to put some chocolates in her locker. Давай. Идите мы... Набираем себе репутацию. Хотя вроде репутацию за это не дают, но тем не менее. А, внизу, блин. А куда сейчас это делись, я не понимаю. Так, ладно, все. Достаточно.
Ну вот теперь, полагаю, на этом пока что все.